Удаляем нижний ретинированный и дистопированный зуб мудрости, корни которого проецируются в области канала нижней челюсти. Итак, анализируем данные компьютерной томографии. Изначально видим, что корни как будто переплетены с каналом нижней челюсти или пересекают его. Но на коронарном срезе можно увидеть, что канал нижней челюсти находится более язычно по отношению к корневой части зуба. Поэтому в целом мы можем смело работать, но нужно быть осторожным, работая Бором Линдеманном ближе к язычной стенке. Итак, начинаем всегда наш разрез проекции крылой нижней челюстной складки. Обычно я ставлю указательный палец и пальпирую прям ход ветви нижней челюсти. И в этой зоне я начинаю выполнять разрез до дистальной стенки седьмого зуба. Разрез как будто идет диагонально. Далее я прохожу всегда внутрь бороздково, выхожу на сосочек шестого и седьмого зуба, сепарирую полностью сосочек и визуализирую бугры нижней челюсти. После этого я удаляю кость, покрывающую часть зуба, фрагментирую сам зуб на несколько частей и по кусочкам удаляю зуб. После этого антисептическая обработка лунки, устанавливаю коллаген и ушиваю лунку наглухо. Этот и другие клинические случаи я разбираю в своем бесплатном телеграм-канале, в котором уже очень много информации, поэтому переходи и подпишись. Ссылка в шапке профиля.